Доброе утро, Новосибирск и вся Новосибирская область. Сегодня мы продолжаем с вами заниматься йогой. И сейчас мы выполним наклон из положения сидя. Сегодня, возможно, вам понадобится вот такой ремень и какое-то одеяло, либо это может быть просто подушка. Затем мы с вами собираем колени, садимся, вытянув ноги вперед, причем стопы вы располагаете вместе, колени подтянуты, бедра плотные. Спина абсолютно вытянута вверх. Вот если здесь вам тяжело сидеть, и ваша спина округляется, а возможно и даже колени сгибаются, то понадобится вам опора в виде одеяла, либо подушки. Вы подкладываете эту опору под ягодицы и садитесь немного выше. Таким образом вам будет намного проще вытянуться. Затем поставим руки в пол на жесткие пальцы. Оттолкнемся руками и поднимем грудную клетку вверх, а ногами буквально давим в землю. После этого поднимем руки наверх на вдох и на выдох опустимся вниз с абсолютно прямой спиной. Захватим себя за внешние края стоп. Грудной клеткой мы продвигаемся вперед. А вот копчик, наоборот, отводим немного назад и вниз как будто хотим округлить нижнюю часть спины. Здесь, если вы не можете достать до стоп, вы используете ремень, надеваете ремень на основание под пальцами и находитесь просто немного выше, но продолжая впитывать лопатки в себя и раскрывать грудную клетку. Если в этом положении вам легко, то вы начинаете не только вытягиваться вперед, но еще и опускаться вниз, сгибая локти и разводя их в стороны, и постепенно делаете лицо параллельным полу. Следите за тем, чтобы колени были прямыми, и ногами продолжайте давить в землю. Лопатки впитывайте в себя, живот оставляйте абсолютно мягким и свободным. Побудьте в этом положении примерно в течение двух минут и затем спокойно поднимитесь наверх. Эта поза улучшает кровообращение в области таза и в области живота, растягивает всю заднюю поверхность нашего тела и очень хорошо успокаивает. На этом мы с вами закончим. Спасибо вам за занятие. Хорошего дня!